Добрый день, ребята! Сегодня я захотел сделать обзор. Вот купил я в магазине с храповым механизмом секатор. Вот этот секатор. И сегодня же и опробовал его. Ой, ну лучше бы я его не покупал. Стоит он, значит, 456 рублей. Это старый секатор мой. Я решил, он простой, с пружинной. А этот храповый механизмом. И я решил его все-таки приобрести. Давно хотел. Но я хотел купить центр инструмент московский. Ну, по Солторг или через интернет-магазин. Получается так, что надо заплатить где-то около 500 рублей за сам секатор. И плюс еще пересылка, тоже рублей 400. И получается очень прилично. Короче, можно два секатора купить. Отзывы почитал, очень хорошие отзывы. И вдруг зашел в магазин, вижу вот такое вот чудо. Это чудо Fit называется, под номером 77096. Все, кто будет в магазине и надумает купить эту гадость, лучше не покупайте. Видите, да? Fit написано. Fit. Канада. Здесь с обратной стороны он говорит, значит, о чем? То, что режет он толщину до 20 миллиметров, то есть 2 сантиметра. Вот. Очень хорошо режет. Ну, давайте сейчас и посмотрим, как он режет. Вот, например, возьмем, я вот взял, приготовил я палочку. Вот мой секатор. Это мой секатор. Шлеп. Шлеп. Очень даже неплохо. Теперь давайте посмотрим с храповым механизмом. Новый. Мы его сейчас достанем. Вот в руке он кажется неплохо. Кажется. А теперь давайте посмотрим, как он режет. Ну, кажется, легко. О, видите, да? А теперь вот я его режу, а он не режет. Слава Богу, отрезал. Дальше. Это где-то миллиметров 7-8 толщиной, диаметром. Вот, пожалуйста. Не хочет. Так, возьмем побольше. А вдруг может зарежет. О, отрезал. Отрезал. Ну, когда хочу, тогда режу. Когда... О, пожалуйста. О, щелчки идут, пожалуйста. Не хочет. Так. О, это я уже отломил. Я не отрезал, отломил. Теперь вот. Отрезал. Вот где-то сантиметр. Примерно сантиметр. Отрезал. Удивительно. Отрезал. Ну, чуть больше сантиметра. Отрезал. Может, я даже и зря наговариваю. Отрезал. Отрезал. Ну, не всегда. О, все обходится. О, отрезал. Ну, это ненормально. Это ненормальное явление. Отрезал. О, не дорезает. Отрезал. О. Все, не хочет дальше. Отрезал. Вот толщина где-то 1,5
сантиметра. Все. Дальше отрезал. А короче, это мне такой секатор не нравится. О, все, отрезал. Это не секатор, это пародия секатора. За такие деньги, здесь есть защелка. Вот раз и защелкнул, чтобы в таком виде она была. Надо, нажал, и они... Вот этот вот механизм недоработанный, соскакивает. Здесь вот это вот механизм, он там выступы, и они слизываются. Так с первый же день слизываются. Срок написано, срок не ограничен. Нету срока. Тефлоновое покрытие. Храповый механизм со стопорным позволяет усилие. Усилие бывает прикладывается очень хорошее. Вот. Я жалею, что я отдал такие деньги за него. Придется разбирать и самому дорабатывать его. Насколько хватит, не знаю. Но никому не советую вот эту фирму FIT. Это плохой секатор.